Не все прошло так, как я задумывал. Ну и ладно. Так это и есть хваленная чакра сенджутсу. И это вся ее сила? Кажется, ее будто легко контролировать. Следующими будете вы. Мерзкие отродья. Окунись в мир Наруто с браузерной игрой Ninja World. Изучи секретные техники, собери свою команду, приручи хвостатого зверя и прими участие в великой войне с шиноби. Все это на game.ninjaworld.ru. Скрытое сердце. Знаешь ли, находиться здесь? Да, не слишком умно. Убирайтесь отсюда! Шукаку, приготовься! Давай пошалим! Элемент ветра! Песчаные бомбы сам! Отличная техника. Но ей не хватает мощи. Значит, ты поместил в меня песок, чтобы замедлить? Сейчас, Шукаку! Великая царская гробница. Это царская гробница. Состоит из моего песка и проклятой печати. Он запечатал его. Сработало. Больше он не сможет вдохнуть свежего воздуха.
Сусано. Ха. Скоро я снова одену на вас ошейники. Никому от меня не сбежать. Так я тебе и позволил. Никто из нас не будет вилять перед тобой хвостами. Простите за опоздание. Мы переносили раненых. Не волнуйся. Больше раненых не будет. Мы скоро закончим. Приготовьте хвосты. Да! Почти попал, чертов енот. Хватит тут приказы раздавать, тупой лис. Но это должно. Живучий гад. Но он сильно пострадал. Отлично, еще один залп. Да, погнали, Наруто. Простите за опоздание, Мадара-сама. Наконец-то ты здесь. Эй, это же Зетсу или как там его? Подкрепление только один? Почему он прискакал? Неужели опоздал? Принес? Конечно. Это сделает битву более веселой. Этот вкус крови — это боль. Это мое тело. Наконец-то я могу полностью насладиться этой битвой. Что такое, Курама? Его кровь навевает очень плохие воспоминания. Кровь? Это омерзительная кровь, которая когда-то меня призвала. Эй, тупой лис, не надо пугаться и прятать свои хвосты. На твоем месте я бы его не недооценивал. Это на тебя не похоже. Мне прям не по себе. Техника призыва. Обито! Он будет сражаться против нас с помощью этого? Какаши, справишься? Да, кое-как постараюсь. Камуе! Сработало? Думаю. Я провалился. Опять эта хрень. Кажется, правую руку оторвало. Значит, у противников есть хорошие глаза. Хотя это мне особо не мешает. Теперь у меня есть клетка для них. Все, что мне нужно, это поместить их обратно. Фальшивый Ренинган у мертвеца может призывать эту штуку. Он ранен и истекает кровью. Другими словами, он больше не мертвец. И Ренинган у него настоящий. Но как он вернулся к жизни? Наруто, я глубоко признателен тебе. Ты извлек хвостатых из Обита.
тем самым избавив меня от необходимости ослаблять его. Только не говорите, что Ринне-тенсей Обито. Пойдем со мной, идиот! Нашу силу. Не смей ее недооценивать! Тогда Обито. Обито. Он борется, чтобы Ренинган не попал в руки Мадары. Как для полуживого ты слишком упрям. Этот левый глаз достался тебе от Нагата. Но пришло время вернуть его законному владельцу. Единственными, кому удалось пробудить Ренинган, были мудрец шести путей и Учиха Мадара. Тебе не суждено им владеть. Я спрятал правый глаз и собираюсь заставить Какаши уничтожить левый. Недавно Белый Зетсу нашел левый глаз и вернул его Мадаре-сами. Ты всего лишь бесполезный глупец, который скоро умрет, так что хватит сопротивляться. Ты бы уже окочурился, если бы я не прицепился к тебе. Тогда отцепись от меня и забери Ренинган после моей смерти. Как только я отцеплюсь от тебя, эти двое меня мигом пришлепнут. Так что сначала я заберу Ренинган. Неужели ты забыл, что всю информацию для Акацуки собирал я? Я уже проанализировал тех двоих и их возможности. Кажется, левый глаз прибудет не так скоро. Думаю, вы правы. Думаю, и эта битва тоже немного затянется. Не сравнивай меня с тем идиотом, у которого ушли годы на сбор этих питомцев. Но вы весь в крови. Наличие исцеляющей силы Хаширамы заставляет меня бездумно сражаться. Вперед! Стой! Мы не знаем, как он планирует нападать. Статуя Гедо Мазу. Впредь я буду осторожнее. Если я использую настоящую силу Ренингана, то мы увидим более изысканную битву. Но она продлится всего несколько секунд, так что смотри внимательно. Ринбо. Хэнгоку. Он попытается что-то сделать. Так что будьте осторожны. Что это? Что только что произошло? Чтоб тебя! Хвостатые были повержены? Что это за техника у Мадары? Это вас немного усмирит. Теперь можно вас и на поводок посадить. Что-то приближается. Хачиби! Курама! Для начала извлечем Хачиби и Кьюби из Джинчурики. Хачиби! Черт! Так, если я остановлю режим Девятихвостого, бесполезно, они пойманы, и я их не отпущу.
Бесполезно. Курама не возвращается в мое тело. Черт, нужно держаться от него подальше. Мадара, начинать поглощение Биджу нужно с однохвостого. Ты прав. Я понимаю, что ты сейчас занят извлечением последней пары, Хачиби и Кьюби. Но может будет лучше. И остальных заодно поглотить. Ублюдок, Кураму ты не получишь. Ты прав, это займет немного больше времени. Начну с однохвостого. Песчаные руки. Ты не получишь Шукаку. Когда ты заснешь, я возьму под контроль твой разум и тело. И уничтожу всех твоих приятелей-людишек. Тебе лучше не спать. Ты ненавидишь людей? Да, я презираю их. Но я думал, что ты хочешь защитить деревню. С какой-то радости я должен защищать этот мусор. Люди во много раз хуже нас, зверей. Твоя еда, Шукаку. Почему мы должны охранять этого старика? Мы же элитные шиноби. Ты, конечно, прав. Но охранять Джинчурики — это честь для элитных шиноби. Что-то ты не очень знаменит. Хоть и монах. Никто даже по имени тебя не называет. Это не важно. Главное, что ты помнишь мое имя. Ты поди вне себя от ярости, что людишки отвернулись от тебя, и я твой единственный собеседник. Просидеть всю свою оставшуюся жизнь в клетке, разговаривать с монстром, который хочет погибели всему человечеству. Но если нас разделят, то я умру. Это судьба Джинчурики. Нет смысла делить людей и зверей. В твоей душе будет покой, если ты сможешь назвать другом кого угодно. У тебя не все дома, старик. Жаль, что ты один так думаешь. Но... я думаю, ты ошибаешься. Человеческое сердце подобно отражению на воде. Вслух ты говоришь то, что лежит у тебя на сердце. Но порой слова не могут передать твои чувства. Слова могут быть и грубые, но сердцем ты желаешь поддержать всех вокруг. Точно так же и с хвостатыми. Знаешь, ты напомнил мне мудреца 6 путей. Спасибо. Твои слова по-настоящему согрели меня. Давай шевелись, старик, я не хочу тут весь день торчать. Больше я не застряну в таком, как ты. Не будь так уверен. Однажды кто-то не просто захочет спасти тебя, но и найдет выход. Разумеется, этого не случится, пока ты сам не захочешь понять его сердце. И когда время придет, тогда ты поймешь значение тех слов, что мой учитель начертал на моих ладонях. Гара, держись! Было время, когда я ненавидел тебя. Но из-за тебя я стал Джинчурики и встретил Наруто. За это я всегда буду благодарен. Эй, пустынник! И чего ты так привязался к своему Биджу?
Ты больше с ним не связан. Почему ты вмешиваешься? Мой девиз — абсолютная защита. Но еще у меня есть чувство собственного достоинства. Знаю. Нет, ты ничего не знаешь. Смотрите новые серии Наруто с моей озвучкой на сайте uzum.tv. Перевел Акася Сори, озвучил Рейндес. Окунись в мир Наруто с браузерной игрой Ninja World. Изучи секретные техники, собери свою команду, приручи хвостатого зверя и прими участие в Великой войне Шиноби. Все это на game.ninjaworld.ru. すぐ忘れちゃってダメだ薄くなってちゃダメだ傷ついたって穴開いたってまっすぐだっていられるようになりたい君に負けちゃいそうなくらい君に悩まされそうだ君に聞こえちゃダメだダメだ君に流されそうなくらい君にしてやられそうだ君を思っちゃダメだダメだЛюди желают мира. С другой стороны, они также страстно желают войны. Это правда, Хашрама и его взгляды создали парадокс. Люди будут жертвовать чем-то, чтобы что-то защитить. Прекрати, Мадара, неужели ты... В следующей серии Наруто Шиппуден настоящий конец. Я дал вам достаточно времени, но это было глупо.